Значит, эта картина появилась у Анатолия Лавренко, когда он рисовал есть здание такое у нас Полтовчанка в Полтаве. То есть там магазин такой Полтавчанка, а рядышком театр Гоголя. То есть, и значит он рисовал этот дом. Эта часть этого дома как раз вот именно вот с этой стороны этот магазин, ну это там кондитерка такая. И эта картина была в два раза больше. То есть, ну, и еще вот здесь точно такая же часть была с смотреть на картину то с правой стороны, и значит эта картина была желтого цвета вся. и когда-то он смотрел смотрел ее и все ему нравилось правая сторона получилась отлично левая ну, не выходила его он взял ее разрезал на просто получилось две картины значит зашла одна альбертовная там женщина такая к нему подтянула еще его работу. Ну, и купила эту желтую картину, ну, второй час, значит, этого здания. И, значит, Анатолия, она ушла, Анатолий себе сидит и говорит, опять мне хуже, как бы, эта самая часть осталась лучшую, забрали. Ну, и, соответственно, он ее писал, синяя, красная она была, зеленая, в конце концов, вот она зеленая, да, получилась. И она осталась. Ни один из коллекционеров, все перебрасывали, вообще никто ее не хотел покупать, ничего, это все так... Она... И тут стал момент, международный конкурс на Западной Украине, гран-при проходил. Я пришел к Лавренку, говорю, Анатолий, вез пять художников. Говорю, давайте поучаствуем. Вот чувствую, что он надо. Да наша мне это а гран-при, что я буду работать, и что. Пять картин надо было туда вести Ну, говорит, я, я говорю, надо, чувствую. Он говорит, ну окей. Значит, даю две работы, выбирай. Я начинаю в стопах у него рыться, вытягиваю эту работу, говорю, все. Вот это. Сразу дополнение есть хорошая работа, солнце называется. Но ее здесь нету, она на Западной Украине. Эти две работы везут Анатолия Лавренко. Значит, там участвовало 65 художников, 165 картин. Япония, Германия, разные страны. То есть это можно посмотреть в интернете. И значит, э, происходит такой момент. Происходит э, голосование за, за работы. Не за художника, а за работы. И выбирается, значит, э, набирают больше голосов всего эти окна. И картина Солнца тоже набирает по количеству больше, чем все остальные картины, которые присутствовали на этой выставке. 165 работ. И вот так вот получилось, что Анатолий работы получили гран-при. В каком году? В том году, в сентябре. То есть это получается у нас 2010 год.